Здравствуйте, меня зовут Катышев Алексей Михайлович, я специалист по расстройствам сна. И сегодня я хочу рассказать еще об одном достаточно интересном способе лечения сонного апноэ, это болезнь остановок дыхания во сне, который, к сожалению, недоступен в России. Я живу и работаю в России, большинство моих зрителей, моих подписчиков тоже из России, но я знаю, что меня смотрят люди и из других стран, поэтому данный видеоролик больше носит такой образовательный характер. Я расскажу, что вообще еще существует в мире, что придумали ученые, врачи для того, чтобы избавить человека от остановок дыхания во сне. Ну а если данный способ лечения в вашей стране доступен, то обязательно узнайте про него подробнее у своего лечащего врача. Сегодня я хочу поговорить о таком устройстве для лечения сонного апноэ, которое называется Excite-OSA. Оно было одобрено FDA, это такой американский регулятор наподобие нашего Минздрава, в феврале 2021 года для лечения неосложненного храпа, который не сопровождается остановками дыхания во сне, и для лечения сонного апноэ легкой степени тяжести. Это первое в мире устройство, которое предназначено для лечения сонного апноэ в дневное время. Все мы привыкли к тому, что остановки дыхания случаются у человека именно во сне, и вся терапия, направленная на лечение этого заболевания, осуществляется именно в ночное время, будь то СИПАП-терапия, будь то специальные капы для выдвижения вперед нижней челюсти. Все это человек применяет только ночью, а вот это устройство применяется днем. На самом деле это устройство представляет собой такой стимулятор, который управляется с помощью мобильного приложения. Он состоит из основного блока, куда встроен аккумулятор и вся электронная начинка, и специального мундштука, который помещается в полость рта, имеет 4 электрода, 2 на корень языка и 2 на мягкое небо. И в отличие от традиционных методов лечения сонного апноэ, данное устройство усиливает тонус мышц языка и горла, предотвращая чрезмерное расслабление мышц во время сна, уменьшая коллапс дыхательных путей и, следовательно, храп. Применять данное устройство необходимо в течение 20 минут каждый день на протяжении 6 недель, а дальше в качестве поддерживающей терапии 2 раза в неделю, также по 20 минут. Согласно информации, которую я нашел на сайте производителя, устройство Excite-OSA можно приобрести только по рецепту, выписанному врачом-сомнологом, но перед этим человек должен пройти комплексное стоматологическое обследование. У устройства есть противопоказания, его нельзя применять людям с кардиостимуляторами или какими-то иными имплантированными электродами, людям с временными или постоянными имплантами, зубными брекетами, беременным и пациентам с воспалительными заболеваниями полости рта. Раньше, в самом начале, было еще одно противопоказание – это наличие металла в полости рта, например, какие-то металлические штифты, металлические пластины. Но в начале 2023 года были проведены дополнительные исследования, и данное противопоказание было исключено, убрано. Производители утверждают, что их устройство физиологически переучивает верхние дыхательные пути и язык для того, чтобы поддерживать естественное положение языка во время сна. Было проведено несколько небольших исследований, там не очень много людей приняли участие. Так вот, было доказано, что 90% пациентов сообщили об уменьшении продолжительности храпа, 89% партнеров по кровати, вот этих самых испытуемых, отметили, что храп уменьшился. Также, согласно объективным методам исследования, у 79% пациентов отмечалось снижение индекса апноэ и гипопноэ, это суммарное количество полных и частичных остановок дыхания за 1 час сна, в среднем на 52%, половину, что неплохо. Но здесь мы учитываем, что данное устройство предназначено для лечения людей с легкой
степенью тяжести сонного апноэ, то есть у которых исходный индекс апноэ-гипопноэ не больше 15. Поэтому уменьшение в половину, то есть, допустим, с 14 до 7 или с 14 до 4, это, в общем-то, действительно хороший результат. Также уменьшались клинические проявления у таких людей, в частности, уменьшалось проявление дневной сонливости. Наиболее частыми побочными эффектами были обильное слюноотделение, дискомфорт на языке или в зубах, покалывание языка, чувствительность зубных пломб, а также металлический привкус во рту, рвотные позывы и непроизвольное сжатие челюстей. На начало 2023 года компания отчиталась о том, что она продала более 10 тысяч устройств Excite OSA. Это на самом деле не так много в масштабах всего мира, поэтому, наверное, преждевременно говорить о том, что это какой-то новый революционный способ лечения, который заменит нам СИПАП-терапию. В некоторых случаях да, но все-таки в настоящее время проводятся рандомизированные клинические исследования. Во-первых, для того, чтобы оценить эффективность данного устройства при сонном апноэ уже средней степени тяжести, а также для того, чтобы, возможно, в будущем исключить какие-то противопоказания к применению аппарата, которые сейчас существуют. Я уже упомянул о том, что исключили из противопоказаний наличие металла в полости рта, возможно, что-то еще в дальнейшем будет исключено. На сегодня это все. Если данный ролик был для вас полезен, если он вам понравился, то поставьте ему лайк, а чтобы не пропускать новые видео, подпишитесь на канал и нажмите на колокольчик. Также можете подписаться на мою группу ВКонтакте, она называется «Кабинет сомнолога». Также, если есть желание, можете поддержать развитие моего канала финансово. В описании под видео есть ссылка, по которой вы можете задонатить любую произвольную сумму денег. Также не забывайте о том, что я, как врач-сомнолог, провожу онлайн-консультации. Вся подробная информация, опять же, в описании под видео. С вами был врач-невролог, сомнолог Катышев Алексей Михайлович, член Российского общества сомнологов. До новых встреч!